Здравствуйте. Вечерний эфир на ТНВ продолжает программа «Вызов 112». В студии Матвей Опросин. О самых резонансных событиях этого дня в ближайшие 10 минут. Сегодня мы расскажем, как трое татарстанцев уехали на рыбалку в Удмуртию, но один не вернулся. Лед в настоящее время крайне опасен. Выход на него смертельно опасен. Покажем последствия страшного ДТП в Нижнекамском районе, где с места аварии в больницу увезли 4 женщин. Также в этом выпуске история пьяной езды автоледи, которую приговорили к исправительным работам и неравнодушные жители села. Они помогли погорельцам с покупкой жилья. Благодаря сработке вот такого пожарного автономного извещателя своевременно было обнаружено возгорание. Все это прямо сейчас. Один утонул, 3 чудом спаслись. Житель Казани погиб на Нижнекамском водохранилище. Он с друзьями перевернулся на аэролодке. Трагедия произошла на границе Татарстана и Удмуртии в Алнашском районе. Предварительно известно, что 4 мужчин были на рыбалке и возвращались вдоль берега. В какой-то момент их лодка перевернулась, мужчины оказались в ледяной воде. 3 выбрались самостоятельно, но 63-летний товарищ на поверхности так и не появился. Как сообщается, погибшие из Казани, остальные жители Менделеевска и Тольятти. Выход на лед сейчас смертельно опасен. Об этом татарстанцев в самом начале недели предупреждали в МЧС нашей республики. Мы уже имеем случаи спасания людей на оторвавшихся льдинах. А 30 ноября мы уже спасли 6 человек с реки Кама в Алексеевском муниципальном районе, 2 из которых привлечены к административной ответственности. Лед в настоящее время крайне опасен. Выход на него смертельно опасен. Берегите своих родных и близких. Трагедия в самом начале рабочего дня произошла в Набережных Челнах. 24-летний сотрудник пришел в бетонно-смесительный цех компании «Дамкор Индустрия». Во время работ его прижало кюбелем, устройством для перемещения сыпучих грузов. От полученных травм мужчина скончался на месте. По данному факту надзорные органы начали проверку. Прокуратура города даст оценку действиям руководителя предприятия и других ответственных за охрану труда лиц. Также проверит соблюдение требований законодательства. Сразу 4 человека пострадали в жесткой аварии в Нижнекамском районе. Недалеко от села Сухарево «Лада Гранта» вылетела в кювет. Как установили автоинспекторы, за рулем отечественного автомобиля была 22-летняя девушка. Она ехала на высокой скорости в сторону города и не учитывала плохую видимость. Автоледи не справилась с управлением, съехала с дороги и остановилась только после того, как сделала несколько кульбитов. Водители и еще 3 пассажирки получили травмы. У них переломы, травмы легких и шеи. 58-летний мужчина пострадал во время пожара в Альметьевске. Он отравился продуктами горения. В одном из домов на улице Тельмана загорелось подвальное помещение. Дым валил из 5-го подъезда. Огнеборцы быстро справились с пламенем, однако из-за тушения одной опасности наступила другая. У жителей первых этажей появилась сырость, а в квартирах испортился ремонт. Здесь сбухли полы. В ванной отваливается плитка. Отсырели полы и обои. Это квартира на 1-м этаже. Хозяин рассказал, огонь тушили в подвале, а пострадало его жилье. 2 года назад меня затопили. Сделал капитальный ремонт в течение этого года. Сейчас произошел пожар. Дворники собрали там, устроили лежанку, пьянствовали. Сгорело все. Очевидцы вызвали на место происшествия пожарных. Огнеборцы быстро справились с пламенем и вывели на улицу 58-летнего дворника, которого увезли на скорой. Мужчина надышался продуктами горения и отравился. В подвале дознаватели обнаружили термос, пакеты и другие предметы. Вероятно, это вещи сотрудников управляющей компании. Со слов местных жителей, огонь повредил проводку. Площадь пожара 4 квадратных метра. Предварительно огонь вспыхнул из-за непотушенной сигареты. Собственники пострадавших квартир планируют обратиться в суд для возмещения ущерба. Сирина Васильева, Нафиса Минязова, Розалина Сунгатуллина, Ильнур Залятов. Вызов 112. Автоинспектор спас пенсионерку от мошенников. Об этом полиции рассказала ее дочь. Все произошло в Тукаевском районе. Женщина сообщила дочери, что ей позвонили неизвестные и убедили, что деньги якобы нужно перевести на безопасные счета. Ничего не подозревая, она села к ним в машину. Ее увезли в Автоград и сняли для нее номер рядом с банком. Обеспокоенная дочь знала только то, что маму увезли в Набережные Челны. Они с братом поехали ее искать. Недалеко от села Кускеево увидели патрульный автомобиль и попросили сотрудников ГИБДД помочь им найти маму.
По дороге в набережные Челны мы увидели сотрудников госавтоинспекции и обратились к ним за помощью. Они сопроводили нас до отдела полиции, и благодаря их профессионализму и слаженным действиям в ходе разыскных мероприятий мы нашли нашу маму. В ходе разыскных мероприятий пенсионерка была обнаружена возле входа в один из банков города. Мы предупредили, что в отношении нее, возможно, совершаются мошеннические действия, и злоумышленники хотят похитить ее деньги. Пенсионерка была передана дочери. 200 часов обязательных работ и лишение водительского удостоверения на 2 года. Такой вердикт вынес суд в Нижнекамске. На скамье подсудимых 45-летняя женщина. Автоинспекторы задержали ее 6 октября на улице Вокзальной. Алкотестер показал превышение концентрации этилового спирта. Это был рецидив. И поэтому в отношении задержанной возбудили уголовное дело. Спустя 2 месяца она услышала приговор. С начала года в Нижнекамске поймали 746 пьяных водителей. По вине таких нарушителей в ДТП погибли 2 человека. Главный инспектор Нижнекамска напомнил, впереди новогодние праздники и пренебрегать правилами дорожного движения не стоит. Дорожно-транспортные происшествия по вине нетрезвых водителей являются наиболее социально опасными и имеют наибольшую тяжесть последствий. Призываем водителей не рисковать своей жизнью и жизнью других людей и не садиться за руль в состоянии опьянения. Многодетная семья Мартыновых из села Каменный Брод-Буинского района Татарстана после пожара осталась без крыши над головой. Все случилось неделю назад, и уже скоро семья въезжает в новый дом. Новоселье состоится благодаря неравнодушным односельчанам и руководству поселения, которые оперативно отреагировали на беду. Историю своего спасения погорельцы рассказали нашей съемочной группе. Пожар в частном доме случился вечером 27 ноября. Вся семья была дома. Первым почувствовал запах гари 9-летний ребенок. Увидев языки пламени, он подбежал к маме. Тут же сработали пожарные извещатели. Родители успели вывести детей из дома. По причине замыкания проводки. Очаг возгорания был у нас кухня. Оттуда замыкание, видимо, где-то наверху на чердаке произошло. Пожарные расчеты быстро справились с огнем. Пострадали комнаты, мебель, вещи. Все старались помочь, кто чем может. Собрали в итоге 190 тысяч рублей. Жителям села всем большое спасибо, что помогли. Помогали погорельцам всем селом. Средств хватило, чтобы внести первоначальный взнос за новый дом. Уже подключили электричество, газ. Родители в скором времени привезут детей, которых после пожара пришлось отправить к родственникам в Чувашию. Благодаря сработке такого пожарного автономного извещателя своевременно было обнаружено возгорание, и люди успели вовремя выйти из дома. В МЧС предупреждают, пожар может возникнуть, когда люди спят и не чувствуют дыма, поэтому рекомендуют ставить пожарные извещатели. Они могут спасти жизнь. Светлана Звонарева, Лилия Котельникова, Ильнур Кадыров. Вызов 112. И это все, о чем сегодня мы успели вам рассказать. Обо всех происшествиях вы можете сообщать нам по телефону 570 50 50. В студии был Матвей Опросин. До встречи. Не бросайте вызов судьбе. Вдруг она его примет.